Добрый день, это не последняя программа Арс Пропозиция, посвященная Дзензеливка Фест. Но сегодня я рад приветствовать студию людей, которые вот участвовали в этом фестивале и даже получили там футболки. Хотя это не самое главное. Здравствуйте, да. Это Орес Смовш, который координировал программу, организовал, ну и, в общем-то, заставил композитора Бориса Логинова исполнять на фортепиано. Я бы сказал, музыкальное сопровождение фильму Носферату Презентович, да? То есть вы там решили показать кино? Ура! ну, мы здесь были с Павлом Лысым и делали же замечательную скайп-конференцию с Америкой, со Львовом, с Грецией. Но сейчас уже съездили в это чудесное село, мне только рассказывали, как там здорово. И как бы по итогам этого фестиваля хочется вот впечатления такие свежие, как там поэта песника. Пишу на память впечатлением догонку, а дальше рифмуется книжонку, но это не про вас. Все-таки вы люди, которые занимались музыкой, скорее про протитурнотные. Итак, вот ваша программа, которую ви продумували, видимо, совещались, а може даже ні з ким не советувалися. Хто вас може даже как в таких случаях банально? Кто удивил? Ну, зрозуміло, що Борис вас удивил тем, тим, що не написав да, этому мероприятию. Поэтому он сам розказував, чому не написав. Ну, насправді, вдалося все, абсолютно все, вся програма. Ті твори, які я очікував, що будуть не дуже легкими для сприйняття, вони і були не дуже легкими для сприйняття. Що здивувало? Мабуть, дві речі: це по перше, фільм. Я справді очікував, що він ну не буде настільки благополучно сприйняти все ж складне кіно. Але все ж таки, коли під час кіна хтось виконує щось весь час на, на, на інструменті, є якийсь живий, живий організм, механізм в цьому виконанні, це дає певну, певну віддачу. І звичайно, що, що мене вразило цього року, це тиш, тиша в залі. Що в нас ніколи за вісім років не було такої тиші в залі. Щоб що ми б не давали: чи це глас, чи це шуман, чи це півгодини лігіті. Тиша мертва. Mm. Лігіті, ви кажете, там людей помочили. Може, там не було нікого в залі, <сум> Всі незаметно, тихонько розійшлися. <сум> не, а, спраган... а Хто був зрителі? Вот, місцеві, місцеві, звичайно, що mm. жителі. І до нас приїжджали з Умані, з Києва. От на, на два останні концерти приїхали люди, які взагалі дізналися день до того про цей фестиваль. Ми їх ніколи не бачили, з Умані, ще звідкись. Просто взяли, приїхали з... і з певними труднощами шукали на машині, де це село знаходиться, mm -hmm. де зал. Ось. У нас последний концерт был в зал переполненный. Зала было за мало, хотя там приблизно 100 мест. Люди стояли в коридоре, уже не было даже где стоять. Люди за окнами сидели на улице и все слушали. Лігіті, тишина. Очень важно подчеркнуть, что все это было бесплатно. Это да? было абсолютно бесплатно. В живописнейшем украинском селе, так. недалеко от Умани. И главное, что были, ну, для меня важно, онлайн трансляции. И да? вот люди, так. которые вам помогали, думаю, что и Павел их уже благодарил. И мы тоже, как ну, коллегам. К сожалению, «Укрлайф» не выехал этот раз, может быть, в следующем году поедем в Дензаливку, оттуда онлайн-трансляцию устроим, но пока вот из студии. Что-то были за люди и как это было организовано? Е- це від організації Open Culture UA. Е- приїхав представник е- її Володимир Добровинський і Валентин Добровинський. І Володимир Пале Пале проект. То есть вдвоём они организовали эту трансляцию, да? Так, так. Ну, в любом и случае, вот мы эту организацию еще раз назовем, потому что здорово, что какие-то люди. Open Culture, Open да. Culture UA. Ну, Борис, вам, собственно, приходится говорить за всех композиторов, которые там исполнялись. <свят> <свят> <Вот>. <свят> Слишком и серьезная ноша. Вот этот вот такой набор, да, вот Лигити до, ну, наверное, до все-таки до Мендельсона. Я же так программу примерно <свят> смотрел и даже кое-что успел увидеть. Вот вы как композитор все же, как считаете, насколько, ну, и Орест и все? Те, кто придумывал эту программу в этом году, может быть, перестарались. То есть насколько можно такое вести к сельским жителям, хоть они и молчат уже, так притихли, на седьмом фестивале, да, как? Ну, все, что я могу на этот счет сказать, это субъективное мое мнение. Но мне кажется, что нет никаких границ. Естественно, что-то идет сложнее, что-то легче. Но на самом деле, как говорится, музыку можно слушать и умом, и сердцем, да. А вот если найти какую-то среднюю часть, ну, не все человек может понимать, но он может просто сидеть в зале и понимать, что происходит что-то, ну, из ряда вон выходящее, грубо говоря. И поэтому э, интуитивно люди тянутся и сидят, и тихо сидят. Я вспомнил, знаете, по-моему, у Андрея Платонова, там, может быть, Чингурья как-то, он уже перестал давно понимать, что говорил, но чувствовал что-то доброе, да? Все-таки ну, программа была организована и сформирована таким образом, что это была такая добрая музыка, да? Или там какие-то рвущие душу диссонансы иногда выводили из себя кого-то ну, сельсовет там сейчас, но какие-то власти же есть, там местные приходили, да, и вот добрая музыка это тоже субъективная категория, на мой взгляд. Нет, на самом деле было всякое. Я даже вот за себя могу сказать, то, что я играл на протяжении самого немого фильма оно было очень разным фильм-то недобрый и было очень, очень, и фильм сам по себе очень недобрый и тут же зависит от того насколько много таланта авторами я сейчас не говорю про нас про композиторов и про авторов фильма даже в этом случае сколько таланта там заложено сколько ну, какой-то посыл есть определенный энергетический. И люди просто могут даже не понимать о том, что такое экспрессионизм, там, не знать там, биографию режиссера или композитора, но они прилипают к экрану и не могут отлипнуть все, все полтора часа. Так что... Вот. вот я предлагаю сегодня все же Орос немного сосредоточиться после Дензаливки, как бы там, после следам дензеливки, таким впечатлением, может быть, и каким-то слуховым для кого-то, ну и визуальным, я же что-то видел даже вот на экранчике как вы сказали, да, э, на музыке 20 века. То есть музыка, которая не так проста для восприятия, как там, ну, высокая классика, там, скажем. Ну, даже почему-то хочется Моцарта вспоминать все, чтобы было легче. Вот, да? С Бахом там тоже могут быть трудности. Ну, про Бетховена я уже помолчу и так далее. Вот 20 век и как вы ее э, вводите все-таки вот в этот круг, в какой-то культурный обиход, ну, я не скажу, это окраина там украинская, но это же, ну, это украинское село, да? вот да. как-то так. То есть вот что эта музыка может принести в какой-то патриархальный уклад, или какой там уклад жизни? Там люди, по слухам, ездят за границу, работают, возвращаются. Но как-то все же они живут там долго, своим укладом. Ну, мне кажется, что есть определенная межа у слушателей, почему они не могут воспринимать музыку 20-го столетия. Это определенный стереотип Того, яка музика повинна бути мелодична чи не мелодична, яку їм дають з дитинства. Uh -huh. І причому в даному випадку це те, що люди чують по радіо, і це не найкращий музичний матеріал. Але я переконаний в тому, що музика ХХ і 21-го століття, вона насправді значно ближча нам, ніж музика любого іншого століття. Ми просто про це вже забули. І даючи в програмі, скажімо, після Мендельсона і заїдаючи шнітки, а потім Лігеті і Брамс, ми даємо змогу трошки відпочити людям, але все ж згадати про те, що вони живуть в сучасності. Uh -huh. Думаю, що це це нелегкий процес, але ми всі туди йдемо і розвиваємося. Бріс, зараз, зрозуміло, перше фамілія композитора і в Києві даже на да, и це даже і поздние навіть його тихие пісні, то, что Ну, я то, что я слышал, да? И даже мне подарили такие диски, но они не воспроизводятся почему-то. Да, такой подарок. Может знает по Видимо, что у меня с моим CD-плеером, но может на компьютере я смогу прослушать их. Вот что для вас сегодня сочинительство музыки и вообще композиторская такая стезя? Вот как сегодня писать музыку какую? Что влияет на современного композитора? вопрос, да. На самом деле, кто-то... Кто-то из композиторов, по-моему, кто-то из наших композиторов сказал, я, наверное, занимаюсь музыкой от безысходности. Вот эта позиция мне близка, потому что делать-то в этой жизни что-то нужно. И ну, волей судьбы так сложилось, что я занимаюсь музыкой. Но в какой-то момент я просто понял, что исполнительское ну, направление меня, меня не тянет, а вот тянет на создавание чего-нибудь. Я пытаюсь этим заниматься. Mm -hmm. ну, не хочется сказывать, знаете, в область такую, что сегодня там композитор может заработать тем, что пишет музыку для кино. Тем более там сейчас же проходят пичинги, да, и какие-то фильмы украинские снимают режиссеры. И там просто, кстати, я даже узнал, что он выиграл э, сценарий, который будет о музыке э, вот об украинской, такой ну, эстрадной, как, как бы супер явление вот, до Червоной Руты. Там, оказывается, mm -hmm. был целый такой пласт. Там. Мелос еще вот в советские времена очень выделял как-то Украину. Э, то есть не хочется спрашивать о заработках, да, о том, как э, и за что жить. А вот чуть как-то глубже все-таки, что сегодня э, после там вот всех, ну, упомянутых вами, да, еще там добавить, может быть, пяток имен, но ну, это такой мейнстрим. <Oakley> что сегодня вообще, и какую сегодня музыку вообще пишут в мире, вот я скажу тогда, за абсолютно, которой вы следите? Абсолютно любую. Вы знаете, э, с определенного момента, вот как раз с начала 20 века, вот, Опять беря во внимание наш фильм, мы ну, говорили о 20-х годах и вообще об начале века 20-го. Музыка рассыпалась настолько в разные стороны, она пошла по таким разным путям. Существует абсолютно ну, не сосчитать, какое количество музыкальных языков и композиторов, mm -hmm. хороших, пишущих абсолютно разную музыку. И даже во многих случаях в одном композиторе может соединиться сразу много очень разного. Вот взять того же Арва Пярта, к примеру. У него есть очень авангардные произведения, а есть как бы очень простые произведения. Он тоже как-то вот э, затих ближе к э, там, ну занавесу, да. Не принципе, нам что судить, он... почему, да. Там, у него название красивое, какое-то спектральное, что-то такое, у него целая своя теория, да. Да, да. У -у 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 -у. То же самое можно сказать, кстати, и о Сильвестрове сегодня упомянутым вами. Ну так что это, знаете, это вопрос очень. Из... Да, измени, вопрос, вот мне важно же понять. Если хотя, понятно, такой штамп, такой вот философский, что там эти формы отчужденные и какие-то формы духовности, что было нам всем понятнее, не имеют собственного развития, развивается там вот эта земная основа, ну и там какие-то производительная сила, в конце концов, но все же есть какая-то музыка сегодня для вас, которая, ну, явно вот вы чувствуете какое-то развитие вне, что куда-то вот дальше-то двинулась. Ну, как было с нововенцами, когда-то это была революция, да? Потому что революционного в музыке есть для вас? И, естественно, Орас, как человек, который все-таки играет музыку, сегодня не хочет играть на скрипте, говорят, что играл, в общем-то, в дзензеливке прямо на какой-то водной глади да, вас отправили на плоту, куда-то, я даже не знаю, что было ближе, там, какой-то мертвец Джармуша, вы там в Америке, или кто-то там, не знаю, Кимки Кимкидукс тоже с этими островами, но что было страшное, говорю, что вас чуть ли там не, не утопили. Нет, но на самом это... деле это было очень красиво. Меня там не было, но я То смотрел есть трансляцию. Орест отчалил вместе со скрипкой и со смычком и должен был играть посреди ставка какого-то. Это да? потрясающе, на самом деле. Зачем картина? это делать? Это же как-то опасно. Можна було утопити смичок, говоря вже там. <різь> ну, можна було. Ну, звичайно, що там вони збудували таку платину, яка була досить безпечна для кількох людей, щоб там стояти. Навіщо? Тому що в Цинцелівки так, така особливість, що в них багато є ставків, багато води. І в один момент я подумав, чому б не використати mm. цю е, пейзажну і акустичну можливість села. Дуже... Не от безысходности, а что-то другого все-таки там в Дзензелехе, От избытка бытия, да? представьте себе картину, звучит бах посреди такого ставочка, Стоит там какая-то часть просто жителей деревни, тех, кто приехал на берегу. Может, доигрывает, говорят, ну я к чуты добрые, все говорят, так, так, добрые, хлопает, это потрясающе красиво. Ну, еще там качечки какие-нибудь лягушки немножко подпивали. То есть в этом году в заливке были такие импровизации, не только связанные с музыкой. Так, все-таки, что является в музыке развития? Для вас какую музыку, вот Орд как он играет музыку, а Борис, расскажите, какую музыку вы слушаете и что вы пишете такого? Абсолютно разную я открыт. Куда она развивается, эта музыка? Ой, вы лучше не меня об этом спрашиваете. На самом деле, ну я ж не теоретик, не музыка. Музыколог, не знаю, какое слово на это что-то придумать. Дело в том, что я лично, если вы меня спрашиваете, я в легком ступоре, потому что я действительно ну не знаю, что значит развитие. Для меня прогрессивным, многое прогрессивное, там я вижу, например, в Бетховене и Шопене, и, там, в Лютославском, mm -hmm. не знаю, если смотреть на каких-то гиперсовременных, довольно молодых композиторов, не знаю, наших, там, Виталий Вышинский, которого исполняли, или Олег Безборотико, или я не знаю. Дмитрий Курлянский, кто угодно, Сергей Невский, можно назвать миллиард композиторов, и это будут настолько разные полюсы, что сложно остановиться на ком-то одном. Есть определенные люди, которые занимаются ну, описанием исторического процесса, так скажем, которые это все анализируют, почему так разно, почему вот бывает и такое, и такое в одно и то же время. Вот это скорее к такого рода людям, исследователям, Теоретикам, энциклопедистам, да. да, определенно. Не, ну хорошо, что вы уже намекнули, назвали несколько имен, там, десяток. Видимо. да, надо но я еще специально... раз повторить, украинских каких-то молодых, Лунева, да вот, вы ну, называли какие-то композиторы, которые здесь Максим работают. Максим Шалыгин, вот, потрясающий композитор. Александр Ратынский. Ретинский, прекрасный. То есть, на самом деле, довольно много наших очень классных композиторов. Не знаю, мне очень нравится Адриан Макану, как пишет. Подождите, ни одного просто имени я даже, надо прямо записывать сидеть, чтобы нет, потом нет, нет, это переслушивать все... Укрлайф, вот и быстро конспектировать эти имена, где-то их искать, да? Оно, Может, оно вы... стоит того. Целый год же до следующей Дензеливки, ну, раз, наверное, даже не знаю, но ну, я в студии, конечно, вас рад буду видеть, но если вы там уезжаете, улетаете, да? Вот вы уже в Сингапур там отправили одну из, в общем-то, гостей фестиваля, это здорово, но вы-то получается в Америку, да, вы полетите? Так, так, В, в Алей, то есть все-таки в Лос-Анджелес, да? да? И, и там вы целый год будете чем заниматься. Вот в ваших планах, может быть, если конечно не секрет, не коммерческая тайна, а вот что вы будете разбирать, какую музыку, опять же возвращаясь к тому, что для вас является каким-то, может быть, ну, развитием собственным как исполнителя музыканта и где вы ищете сейчас? В данном выпадке это не так разбирание какой-то музыки, это как разбирание самого себя. Тому що це вперше, мабуть, за 10 років, коли я приїхав в Лос-Анджелес, я опинився в такій ситуації, коли ти переглядаєш абсолютно все, що ти знав про себе як музиканта, переглядаєшся з іншої сторони. І це те, що надзвичайно тяжко, надзвичайно тяжко психологічно, але це те, що робить те, що виводить тебе на абсолютно новий рівень музиканта. А щодо репертуару, який мене цікавить, це буквально все починаючи з середньовіччя до, до, до сучасності. Ну, все ж не можна зіграти, все-таки вы і все ограничувати. Сколько у хоч робіт на ну, підготовку, щоб це було концертне сполнення? Такого средних розміров, так я можу формы, крупна форма, мабуть, що ну, считается для скрипача крупної тут? Ну, ви знаєте, мені завжди було важко тяжко на, на це питання відповідати. Тому що деколи думаю, питають, скільки ти вчив цей твір. Я так, так думаю, ну, 4 дні на ньому займався, п'ятий ну. день там трохи пограв і, і заграв на це. Особисто для мене, як музиканта, тут важко прослідкувати якийсь процес, і що він закінчився. От я вивчив твір, а там грав на гітарі і виграв. От uh -huh. все, кінець. Тут завжди, після цього процесу ще йде інший, після нього ще інший. Завжди це такий постійний розвиток, що важко навіть деколи зрозуміти, скільки часу ти потратив на конкретний твір. Але ну, можу сказати, що на якусь більш-менш крупну форму, чи це концерт, чи це соната. Ну, на це потрібно хоча б. Ну, як мінімум тиждень фізичної праці, і ну, не один тиждень думати про це. Про цей твір, взагалі думати про музику, навіть дивлячись, таке кіно, от прекрасний приклад, ми дивилися Носферату, ми грав Носферату, і в цей момент я працював над твором Равеля, який так склалося, що він був написаний в той же ж самий рік. І і у зв'язку, скажімо, ще з іншим е, е, фільмом, який пов'язаний з цим Носферато, називається Тінь вампіра чи щось таке так. з, з як цього звати? — Виллан Дефо і Джон Малкович. Джон Малкович. Це про те, як Мурнау знімав цей фільм, uh -huh. і він начебто знайшов справжнього вампіра, який грав вампіра в кіно. І той справжній вампір починав їсти людей там по ходу фільму. І от так само я займався над цим Равелем, і я раптом зрозумів, що він використовує угорський фольклор. Він начебто з ним жартує, але сам фольклор, він надзвичайно серйозний, і тут деколи важко сказати, де тут жар, де тут е, сльози, і де, де жах, а де світло. Тобто, навіть дивлячись кіно, можна вже вплинути на твір, який ти в даний момент не займаєшся. Борис, ну коли ви грали? Это была импровизация или как-то вы готовились? Да, я готовился, безусловно. Мы прос... пересматривали этот фильм, да? Я смотрел фильм, я смотрел его с музыкой, я смотрел его без музыки. Я даже что-то пробовал играть. Более того, у меня были какие-то ну, зачатки каких-то музыкальных элементов. Некоторые я использовал, большую часть из них я забыл благополучно, когда мы начали просмотр фильма. И вообще, да, это была абсолютная импровизация. Uh -huh. Так что... Вы вот вспомнили 20-е годы и экспрессионизм. Я подумал, насколько на вас там, может, повлиял какой-нибудь Курт Вайль, там, вот, его там опыты с театром и с Брехтом, или это все-таки Боюсь, что ни, ни ничего на меня не повлияло, да, к сожалению. не то, чтобы вы подготовились и сыграли такой саундтрек к этому фильму. Да, на самом деле я с собой страшно недоволен, я очень рад, что и Паша и с организатор, и Ворест, как бы, ну, плохо не отзываются, и наоборот, поддерживают меня. На самом деле, для меня это был дебют, в такой роли вот, пианиста топера и за что хочу сказать ребятам спасибо, это очень интересный опыт, и на самом деле мне очень понравилось. Я бы даже занимался бы таким и дальше, быть такая возможность, так что... Ну, кстати, есть же вот следующие, может быть, шаги, там вы поедете там, в гости коростой и куда-то, в какой-то ресторан, там может, тоже поиграть, если уж, Ну, вы, это, и, это, вы... это и здесь, такого добра хватает. Да, можно не вылетать. Просто очень интересно, когда сказать, что вот пере, как бы создавать себя, переразбирать и, и заново на себя смотреть. А что повлияло на это? Это какие-то события в Украине или же наоборот долгая жизнь там за границей э, в Америке? Не, просто я, я выехал в Лос-Анджелес, Сингапур, и в меня ага. э, ну, был новый выкладач, и на самом деле я был враженный ревнем и интеллектуальным, и музычным, и артистичным, и рівним слуханням себе, и ревнем понимания инструмента, физики инструмента, и Всіх метафізичних моментів виконання і музики, що ну просто це, це нова сторінка uh -huh. в моєму житті, тому це завжди треба робити. Ну, Ви вже продовжуєте там учитися, так? Да? Так, а як з вот, планами, може, на якусь концертну концертну дітінську ви будете виїжджати? Ви з по старій привички в Сінгапур слітаєте, там щось. Ну, так, я насправді в березні і в квітні я був в Сінгапурі, я грав декілька концертів. І так я намагаюся цим займатися. Просто в «Дзензеливке» ну и вы, и там Борис, и другие э, ребята, там, ну, ребята для меня, все это молодежь, музыканты, серьезные исполнители, играли там по одному, по два произведения. Да? А вот в э, концерте полном, что обычно э, вы играете, какие у вас там в программах концерта? Когда, ну, сольный концерт же, я так понимаю, да? Так, ну це, зазвичай якісь сонати, потім в перемішку з сольними творами, може, з якимось бахом, Або я люблю давати якісь сучасні твори, українські сучасні твори. Або деколи також завжди дуже класно в програмі мати твір, який написаний спеціально для цієї програми. Я декілька разів це практикував, і це надзвичайно велике задоволення. Це зазвичай такий репертуар. Ну, а от те, що зараз називається CD, по по-прежнему випускають компакт-диски, так? Да? І як то мабуть, можна їхати там. студию звукозаписи записываться сложно сводить звук и наконец там какие-то деньги это стоит вот что-то такое есть в планах? Є, є, звичайно, що в планах є. Ну зараз CD вже настільки актуально, як ви сказали, Сильвестр, у вас на CD не грається, мабуть, справді занадто тиха, або може це такий твір. Е, е, сам CD це вже твір. Е, ну, Зараз вже просто є надзвичайно інші платформи. Це YouTube, Spotify, це все в інтернеті. В принципі, я думаю, галузь та сама, записується, викладається, просто вже інший спосіб, де можна купити, коли можна купити, де можна дістати. Навіть послухати. На Діска от вас мені дождемося, можна я, я думаю, що рани. Для, да. вот так. Борис, вот с вами мы не говорили о Дзензелевке как-то чуть подробнее. Что для вас вообще это место, как там, это эффект вот что вы там чувствуете уже третий раз подряд же, а? приезжаете? Да, да? три и, года подряд. И что это вообще за такое вот явление в музыкальной жизни Украины, я бы сказал, потому что... Ну, явление уникальное, с этого надо начать. на самом деле, если спрашивать для Украины, это, на это сложнее ответить. Вот лично для меня это знаете, сложно описать, когда в одном месте собирается действительно группа первоклассных музыкантов. Mm -hmm. И даже ценность не в том, что они просто играют вместе концерты, они общаются, они живут вместе, они едят одну и ту же еду, они там спят там, в, в одних комнатах, и идет постоянное общение, постоянная коммуникация. Потом эти люди разъезжаются э, на, в разные города. Mm -hmm. В разные страны, да. И в разные страны, да. И, не знаю, Facebook сила, конечно, да. Сразу все всех добавляют друзья. Все, всех почему-то начинают знать. И все со всеми рады дружить, все со всеми рады сотрудничать. Может, в каких-то других случаях. То есть, вот, лично вот, со мной многие познакомились и предлагали какие-то инициативы, говоря, а вот сделай, а вот напиши мне там для народного голоса. И я думаю, вау. Кто бы мне еще и где бы мне еще это предложили? Так что вот дзен заливка. Заливка плюс Facebook это просто гремучая вот. списку. <laughs> Хорошая такая формула. Да. Ну, жаль, сегодня не так много времени, но мне просто важно было как-то вот, что вы э, за всех подвели какую-то черту. Какие-то вот рассказывали там, что была замечательная какая-то греческая девушка-исполнитель, да, и она просто была там счастлива. Ну, не только она все нам были счастливы. Вот, по поводу этого общения музыкантов. Все же в прошлый раз я, когда говорил и с э, Павлом, и с соростом и с нашим э, чудесным греком, да, он уже Спасибо. уехал, жаль. Все, им пора, да? Да. Мы говорили о том, что да, это для музыкантов, но все же все рассчитывали на какую-то реакцию публики, она, конечно, была, вот эта тишина. Хотя есть вот такие, ну, как бы не то, что слухи, а слухами там полнится, понятно, дзензеливка, земля украинская и киевская, что все же местные какие-то жители, которые ходят постоянно, они вот иногда им хочется что-то такого понятного, может быть, более народного, чтобы как-то чуть-чуть их ну, вернуть к себе, да, и, там, напомнить о каких-то вот ну, звучавших с детства, может быть, мотивах, может быть, даже по радио, и не самых, вы сказали, хороших, но что-то хорошее по радио звучало там по украинскому, да и сейчас звучит. Ну, это так, я просто как, пересказываю какие-то впечатления, а, а сейчас, подводя какой-то итог вот этого года, ну, может быть, вы просто что-то вспомните каких-то людей, музыкантов, которые там были, да, и им что-то пожелаете сейчас, вот, пользуясь уже даже не Фейсбуком, а Ютубом, потому что это все-таки канал. Вот вспомните, с кем, Борис, может, вам было там как-то интересно, и прямо обращаясь там на камеру, что-то скажете, а потом уже Орос подведет же итог. Вы хотите, чтобы я что-то сказал кому-то конкретному? Ну, может быть, да, да, мне даже было бы интересно, потому что, ну, а мне что, я там не был, я же не исполнительный музыкант. знаете, сложно так сразу Вспомнить ход... кого-то, да? Да, нет, на самом деле я многих помню, и у меня много Засела в голове. и У меня есть много долгов перед многими людьми, угу. которые, может, эти люди многие даже не догадываются о том, что у меня есть эти долги перед ними. Но кого-то хочется, конечно, напрячь, поиграть в мою музыку. И вот такое у вас пожелание. Я думаю, что те, кто смотрит это, и, они, они знают, о ком я говорю. И они догадались, пускай уже. пускай да? потихоньку уже могут начинать напрягаться. Но тогда есть вот вопрос такого: знаете, ну, конечно, ну, любители же музыки и дилетанта, может, даже воинственного дилетанта. На вас как-то дзензеливка и вот общение повлияло таким образом, что вы ну, буквально начали, приехали домой, что-то такое вот сочинять. Да, да, это именно так и влияет. Я даже под своим впечатлением могу сказать, что вот я, я вот какое-то здесь вот, что-то порочное, вот в городской тут моей личной жизни. Это моя, конечно, проблема, я не хочу всех под одну гребенку как бы равнять, но возвращаясь оттуда, я понимаю, что с моей жизнью что-то не так, поскольку... Там кислород, а угу. тут чего-то не хватает. Но я буду решать эти проблемы. Ну что-то вы уже начали сочинять после «Дзензелитки»? Да, это Как называется это произведение, так что мы понимали. Это рабочее название. Это не произведение, это заказ. Кино, да. Ага. Мы подошли и эти Да, но пока пока. Не, не, не просто я думаю, что это вы скажете название такое. На самом деле есть еще параллельно два-три проекта, если так можно сказать такое слово. Так что для разных инструментов. Так что, то есть на вопрос над чем вы сейчас работаете какой-то такой я работаю над, над чем обработкой впечатления после дзензеливки как-то там. на самом деле да над да. дзензеливскими мотивами Да, да. я бы даже не сказал что это обработка впечатления это скорее я просто получил определенный запас энергии там на то чтобы работать тут угу. вот Орос, ну к вам вопрос собственно последний к сожалению сегодня вот такая последняя тема или сюжет в нашем разговоре который так был ну, очень для меня занимателен, и как-то мне было просто радостно видеть вас и до Дзензелевки, и после. К сожалению, для меня середина она для меня была такая вот где-то на мобильном телефоне. Я включал трансляцию оттуда, видел этот клуб, видел людей, и в самом деле очень здорово, что была оттуда трансляция. Вот какие у вас все же на Дзензеливку планы на следующие? Вот я не знаю, о вашей там жизни это понятно. Там, ну, я желаю вам просто успехов творческих, а Борису так вообще там ну, понятно, что не только заказы, но и вот этого вдохновения. Э, над Зензеливку, что вы в следующем году, может быть, с вашей уже обсуждали? Как-то приоткройте, как в таких случаях добавляют, да? Э, над планами вашими такую, за навесочку, что, может быть, будет такого нового? Или вы там что-то думаете менять как-то, или, не знаю, усиливать? Ну, важко сказать... Приезжать в Киев, может быть, нет? Потому что, сказать, потому что нам достаточно важко планировать стике наперед. Ну, хотя, что думки в меня уже есть. Не перший місяць, що можна робити на наступного року, але важко планувати чітко там mm. яка, яка дата, тому що все ж е, фінансові можливості вони обмежені. І, на жаль, ще не всі музиканти вони настільки серйозно сприймають цю подію, що вони взяли і поставили в свій календар концертам, mm -hmm. але можу сказати, що я хочу багато чого нового. Оскільки ми дося, я, я вважаю, що ми досягнули досить великого успіху з, з великої частини нашої програми, тому я не хочу цей успіх повторювати. Я хочу новий підхід, я над цим думаю. Я думаю, що в наступному році ставка не буде. Буде ми будемо шукати нові місця в селі. Мабуть, кіна не буде, але буде щось інше. Тобто, я хочу не повторювати попередній успіх для того, щоб це постійно жило а не проживалось. Ну и моя-то проблема главная, я, конечно, я не могу не поделиться с вами, что все же весь звук, который вот был в Дзензелевке, неужели нельзя было его как-то собрать и вот записать, чтобы, не знаю, там, ну, в современные носители в интернете, где-то, чтобы это качественно можно было послушать уже это. Это все попереду. У нас сейчас mm -hmm. материалы, и у нас будут и видео, и аудио, и интервью с музыкантами. Так что это життя фестиваля после фестиваля. А. Я вам желаю тогда еще и таких звукорежиссеров хороших, да, чтобы вот звук. Ну и спасибо. Здорово, что это произошло. С нами был композитор Борис Логинов, который в этом году из Дзензеливке был, как бы сказать сами, ну, топером хотя он э, устроил такой саунд-дизайнерский проект во время демонстрации фильма на Сферату «Призрак ночи», да? Ну, «Мурнау», то есть. «Симфония да, ужаса». Вот. «Симфония, Симфония ужаса». Даже еще хуже название, да? да. И, и Орс -мош", который вот как-то улетает из Киева, там, как-то сразу же вот в Лос-Анджелес, ну, через двух, наверное, да? И я очень рад буду продолжить общение с вами. А главное, просто благаю, чтобы вы занимались вот музыкой, чтобы ее слушали люди, и чтобы слушали люди и в Дзензеливке, и вообще там в мире. Да, Спасибо. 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 И продолжаем нашу трансляцию на Укрлайф ТВ, конечно.